Зай, ну ко мне или к тебе сегодня? Тут почти Я сюда хуй залезла. Меня жопу перевешивает, я падаю. Как бы женщину снизу не убить. Оп. А вы что, мама, случайно не Лейсан у тебя шо? Откуда она у вас такая? Опа, и попкорн упал. Дашка, пришли в кино. Там вот самурай спит. И кино тут смотрим, правда, один тот же канал, одна и та же картинка.